Глава 4. Молот и колокол. Без всяких сомнений, на сей раз колдовство сработало. Они пролетели сквозь воду, сквозь тьму и увидели непонятные очертания предметов. Стало совсем светло. Ноги их ощутили какую-то твердую поверхность. Потом все стало в фокус. Они могли оглядеться, и Дигори вскрикнул. «Ну и местечко!» «Очень противное», — сказала Полли. И вздрогнула. Прежде всего они заметили, что здешний свет не похож ни на солнечный, на газовый, ни на свет свечей. Вообще ни на что. Он был тусклый, невеселый, багряно-бурый, очень ровный. Стояли дети на мостовой среди каких-то дальних, может быть, на мощенном дворе. Небо над ними было темно-синим, почти черным. Они не понимали, откуда идет свет. То ли гроза сейчас будет, то ли затмение, сказал Дигори. Какая странная погода. Очень противная, сказала Полли. Говорили они почему-то шепотом и все еще держались за руки. Стены вокруг них были высокие, а в стенах зияло множество незакаленных окон, черных, словно дыры. Пониже, словно входы в туннель, камень арок и стен был красно-бурый. Может, из-за странного света и, может, очень старый плоский камень мостовой был испещрен трещинами. В одной из арок чуть не до половины громоздился мусор. Дети медленно оглядывались, страшась увидеть кого-нибудь в проеме окна. «Как ты думаешь, живет тут кто-то? Живет тут кто?» Шепотом спросил Дигори. «Нет», — сказала Полли. Это руины. Слышишь, как тихо?» «Послушаем еще», — предложил Дигори. Они послушали и услышали только биение собственных сердец. Тихо тут было, как в лесу, но совсем иначе. Тишина в лесу была добрая, приветливая. Казалось, что сейчас услышишь, как растут деревья, а здесь пустая, злая, холодная. Нельзя было представить себе, что мы тут что-нибудь росло. «Идем домой», — сказала Полли. «Да, мы ничего не видели», — сказал Дигори. «Давай хоть оглянемся. Нечего тут смотреть. А зачем волшебные кольца, если боишься смотреть на другие миры?» «Это кто боится?» — сказала Полли и выступила его за руку.
Да ты вот смотреть не хочешь. Когда ты пойдешь туда, и я. Не понравится. Исчезнем, Троди говорит. Давай съедим зеленый пояс и положим их в правый карман. Только помни, желтый влево. Держи руку поближе к карману, но к карману не лезь. А то тронешь, и все. Они переложили кольца и направились к одной из арок. Вела она в дом, и они увидели с порога, что там не особенно темно. Войдя в большую, вроде бы пустую залу. Они различили в другом ее конце соединенные арками колонны. За ними мерцал все тот же усталый свет. Они вышли в другой двор, побольше. Стены там совсем обветшалые, еле держались. Очень уж они ветхие, сказала Полли, показывая на то место, где стена так накренилась, словно вот-вот свалится. Вот двор между двумя арками не хватало. Еще одной колонны, но там, где камень едва падал, его ничто не держало. Здесь явно не было никого. Сотни, а тут и тысячи лет. Если стояли до сих пор, сказала Полли, значит не упадут. Главное отступать тихо, а то от звука свалятся. Знаешь, какая лавина в горах? Они взобрались на побольшим ступеням и прошли анфиладу. Комнат таких огромных, что просто голова кружилась. Им то и дело казалось, что они выйдут на воздух и увидят, что за землю окружают невиданный замок. Всякий раз они оказывались еще в одном дворе. Наверное, тут очень было красиво, когда жили здесь люди. Вот первая часть закончилась. Потом я сделаю еще одно видео, которое там продолжится про вот это. По молоту и колокол. Одни там встретят людей. Ну, я не буду хорошо спойлерить. Все, пока!